ребята, сегодня с вами я, Гюнель, и сегодня у меня бумажная распаковочка, и я приготовила, как всегда, для вас новиночку. Наверное, уже все догадались, что это коллекция печенья Crumbl Cookies. Вот такие здесь пакетики. Их 9 штук. Вот такой. Вот такие здесь разные пакетики. Внутри из двухстороннего скотча, а также там два предмета. Сама печенька простая и на нее украшения. Остальные коллекции для вас должны быть знакомы. Давайте выбирать. Сегодня мы заканчиваем, к сожалению, коллекцию дизайна карточек. Коллекция «Моя Анжела 2». Давайте вот этот. Следующая коллекция у нас «Две сестры». Давайте возьмем вот этот. Пластыри. Давайте вот этот оранжевый. Наша прошлая новиночка. Собираем чемодан в отпуск. Давайте очки. Также, что мне нужно для видео, предлагаю взять этот, потому что он уже тут у нас открывается. Мне очень нравится эта коллекция, особенно вот этот первый пакетик и Липтон. Вот этот пакетик тоже мне очень нравился. Надеюсь, что я его не порву. Ну и наша новиночка. Так. Не знаю даже. Вот так надо сделать. Давайте возьмем. Я хочу взять вот этот. Не помню, что там. И вот наш каталог. Так, давайте. Уже не туда пошла. Давайте откроем нашу Анжелу. Вот. Она может попасться под номером 3, 4, 5. И скоро мы будем распаковывать другие. Пока что только это. Я думаю, что придется под номером 5. Нет, я не угадала. Нам попалось под номером 3. Так, это у нас вот такие штучки, как сказать, билеты, чтобы полететь в другую страну. Там во Францию, в Америку. Там разные страны, я не знаю. Вот. Ребята, извините за посторонние звуки. Там в окне кричат дети. Вот сейчас и поздно. Что там кричат? Давайте закончим нашу любимую коллекцию. Не знаю, как остальным, но мне она правда любимая. Вот. Не хочу рвать этот пакетик. Давайте как-нибудь где-нибудь. Надеюсь, что все нормально. И что там? Это же принт бабочек. Такой. Я вообще забыла про него. И это у нас под номером 4. Клеим сюда. Только чуть-чуть помятый, потому что очень долго лежала. Ну, как вот эти все остальные более-менее загладятся, пока будет в блокнотике. Давайте откроем пластырь. Я думаю, что придется с этой странички под номером 16.
вроде как с этой странички, но... В смысле? А, вот. Под номером 18. Я не угадала. Вот тут. Следующая коллекция, это у нас две сестры. Вот такой пакетик. И там может попасться номером 3, 5, 7, 8, 9. Я думаю, что в этом видео, как я и говорила, в том видео, что думаю, что в этом видео попадется отсюда, допустим, номер 7. Так, мы порвали этот пакетик. И нет же, нам попалось для младшей сестры. И этот минус уже виднеется, что тут все одного розового цвета. Под номером 5. Моя любимая коллекция. Что нужно для видео? Этот пакетик мы даже рвать не будем, просто вытащим. О, тут два предмета. Итак, нам попалось под номером 3. Это маркер. Я нарисовала вот такой, и вроде это 01. Точно я все эти маркеры оттенки не помню, но это 01. И телефон. Это, наверное, всем знакомый из одной моей коллекции. Но я подумала, почему бы и не нарисовать такой же. Под номером 11. Для коллекции, что нужно для видео? Конечно, маркер, чтобы нарисовать все эти коллекции. Потому что даже этот маркер был нарисован маркером. И, конечно, телефон, потому что сейчас я тоже снимаю на телефон. Наша прошлая новинка. Что нужно в отпуск или как по-другому назвать? Стоп! Почему? Да, это наша коллекция. Очень темная, очень мрачная. Наша новиночка. И давайте распакуем, что нужно для отпуска. Нам может попасться с 1 до 5, не считая числа 4, еще на прозрачной страничке. Я думаю, что придется под номером 3. Итак. Так. Под номером 5, и это сережки. Да. То есть все в отпуск берут, ну, не только сережки, а какие-нибудь там украшения, такие штучки. Так, наша новиночка. Что ж, давайте распакуем наш пакетик. Такая твердая бумага прям. И я не предположила номер, но да ладно. Можете вы предположить. Нам попалось под номером 9 или 6. Я даже не отметила. С вот таким. Это, по-моему, здесь. А, нет, это у нас 6. Вот такой. Под номером 6 и вот такое украшение. Где у нас 6? Вот тут 6. И, ребят, я готовлю для вас одну очень интересную коллекцию. Извините, что так, я потом доклею еще скотч. Эта коллекция будет наверняка самой лучшей. Вот. Так, давайте уже прощаться. Вот. И, ребятки, кому понравилось это видео, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и всем пока-пока.